21 декабря. Кто сильнее, ветер или солнце? Смотрите, как сильно любит нас Отец. Библия, 1 Иоанна 3:1. На улице поднялась вьюга, порывистый ветер вихрями кружил снег. «Какой сильный ветер за окном!» – проговорила бабушка, подойдя к окну. «Ветер злится! Мне страшно!» – произнесла взволнованно Дина. «Не бойся, внученька, давай-ка я расскажу тебе притчу», – предложила бабушка и начала свое повествование. Как-то раз солнце и северный ветер затеяли между собою спор, кто из них сильнее. Решили солнце и ветер проверить свои силы на путнике, который шел по дороге. Ветер гордо заявил: «Я сейчас налечу на этого мужика и сорву с него одежду». Сказал так ветер и задул сильно-сильно. Но как он ни старался, ничего у него не получалось. Путник только сильнее кутался в свой плащ. Остановился ветер, и за дело взялось солнце. Оно стало согревать мужика своими теплыми лучами. Путник согрелся и сам снял с себя плащ. Тогда солнышко кротко сказала: «Видишь, ветер, лаской и добротой можно сделать гораздо больше, чем гневом». «Какая интересная притча, бабушка!» – проговорила Дина. «Наш Господь, как и солнышко из этой притчи, нежно согревает нас своей любовью», – сказала бабушка. Важно: поблагодари в молитве любящего Бога.